Наконец-то можно лечь. Как же удобно. Эй, ты застрял, подвинься немного. Ты полностью перекрыл проход. Мои мышцы весь день были напряжены. Можно мне хоть немного расслабиться? Ты что, ищешь проблемы? Ладно, с тобой мне не справиться. Попрошу того, кто ниже, немного подвинуться. Эй, сосед снизу, почему ты толкаешься? Да, толкаюсь. И что, хочешь разобраться? Вы что там делаете? Ссоритесь прямо у меня над головой. Если хотите ругаться, идите куда-нибудь в другое место. Да замолчите уже. Ого, вибрация просто сумасшедшая. Он опять храпит каждую ночь. Многие симптомы считают нормой. Усталость, набор веса, проблемы со сном. А это часто следствие скрытых нарушений. Проверьте свое состояние. Чтобы пройти бесплатную консультацию с врачом, пишите цифру 1 в комментариях.